На какой приговор вашей дочери вы надеетесь? Вообще вот какие перспективы? Ну не знаю, я адвокаты говорят 25 лет. Ну за что может 25 лет давать, а Россия это. Не цивили... ну, как вам сказать, это справедливая держава. Тут правят э, КГБисты в державе, в России. Она, ну, она. Отправьте ее, пожалуйста, за нет. Потеря сами решат все. Как справедливо. Справедливо, <праведливо>, чтобы было все. А не так ей дадут 20 лет, она выйдет. <праведливо> Значит, привезли меня в военкомат, приковали меня к спортивному снаряду. Ребят завели в соседнюю комнату, приковали каким-то геем. Мы находились там где-то сутки. К нам заходили только сами сепаратисты, их командиры. Где-то на другой день пришел канал Кажется, латинцы, журналисты этого канала, и как бы, тогда они сказали, что, они, ну, что погибли русские журналисты. До этого времени я даже понятия не имела, кто погиб в том бою и что там были русские журналисты.